Всем привет, дорогие! Здравия желаю, уважаемые мною люди! С вами я, Михаил Шамриков, и мой канал на ютубе Майкл13. И сегодня у нас с вами очередной влог из серии путешествий. Ну, не знаю, наверное, назову скорее что-нибудь типа Турбаза 2016. Вот, кстати, будет еще вторая часть этого путешествия, примерно недели через 2. Потому что опять-таки сюда поедем. У нас получается, потому что для съемок фильма, да, надо, мы не все сняли, поэтому вот так вот у меня за лето будет 3-4 путешествия точно. В общем, ребят, сегодня мы находимся на втором берегу. Сейчас часов 12:30 где-то, час так. Проснулся, потому что проснулись мы в 5, опять-таки. Поехали на съемки, опять-таки. У нас были... Вот, поехали на съемки. Съемки у нас были где-то до 10, до 11. И вот, потом мы поехали уже на второй берег. То есть, да, то есть живем мы вон там даже дома видно, да. Вот на втором берегу. А сейчас мы на первом берегу, и тут какая-то пустыня Сахара. Так что привет вам, ребят, из пустыни Сахара. Или я не знаю, что это, боже, похоже на какую-то, не знаю... блин, на какую-то Мексику. Не знаю, тут везде такая растительность. Так что, ребят, привет вам из пустыни Сахара. Так, дальше. Мы приехали сюда, у нас там, мы там разместились, ну потом вам все покажу. На лодке мы сюда приплыли, там у хозяина была лодка. Мы моторная, да, хорошая, мы на ней приплыли. Значит, сюда, вот тут уже находимся, рыбачим со спиннингов, я рыбачу. Купаемся уже, я вам снял, как мы купаемся, вы это посмотрите. Раза 4 я, наверное, уже купался. Гуляем, тут это остров, потому что мы не на втором берегу, это остров фактически. Тут он омывается заливом таким, так что это, можно сказать, остров. Да, я сейчас иду по раскаленному песку, который, не знаю, наверное, градусов 40, как минимум. Вот, и я... Не знаю, как я тут буду идти. Ну, еле-еле как-нибудь проберусь. Вот так вот буду остановки делать тут. Тенечки от этих. От какой-то тоже растительности. Сейчас буду набирать хворост. Решу развести костер. Разведу, наверное, костер. Вам покажу. Покажу, может, как развести костер. Ну, все знают, наверное, в моем возрасте кто он. 15-16 лет уже умеют разводить костер. Так что разведу костер. Вот. И чё, пожарим что-нибудь, может, у нас штучки вроде были. Не знаю. Поедим. Ну, часов до 4 там мы тут точно пробудем. Потому что мы еще не последний день просто здесь. Ну, завтра еще будем. До 12 где-то примерно. Потому что поедем. Вот, так что мы тут на 4 дня фактически. Завтра снимать точно не буду. Так что сегодня последний влог из этой серии путешествий. Но из этой части. Будет еще вторая часть где-то через неделю, через 2. Просто я не уверен, что у меня так получится растянуть. И, скорее всего, за эти 2 недели сниму какой-нибудь кировский влог, еще выйдет кировский влог, поэтому не обещаю вам то, что дотяну эту серию путешествий вот так вот. Вряд ли это будет. Так что да. Так что вот так. Ладно, ребят, давайте. Сейчас буду набирать хворост, терпеть, потому что, ну, ноги реально у меня скоро ожоги, наверное, будут. Терпеть и еще раз терпеть. А так все. Ладно, давайте, ребят, уже буду собирать костер. Вчера влог был, не знаю, насколько, на 12 он, наверное, вышел. Катались там мы на велосипедах. Вот. Ну, а сейчас, не знаю, минут на 11-12, опять-таки, хотелось бы сделать. Ну, потому что не привык я маленькие влоги делать. У меня все-таки контент качественный, влоги должны быть качественными и подлинней. Ладно, давайте, буду собирать сейчас уже дрова.
короче, ребят, что я развел костер. Вон костер. Но он уже стух, то есть, да, костерчик уже стух. Потому что, ну, солнце, сильный ветер, конечно, все быстро тухнет. И хотел бы ввести такую новую рубрику, скажем так, в этом влоге, по крайней мере, она будет, сиделки у костра, вот тут с вами поговорить. Ну, развел костер, вот, да, то есть через 30 минут он уже постепенно стухает. Вот, что бы хотел вам поговорить. Ну, кстати, ветер сильный, да? Я сейчас только что спустился. Хотел бы поговорить о дальнейшем развитии канала. Что бы я хотел сделать? Ну, летом, во-первых, я считаю, золотая вот сейчас пора нашего канала идет, потому что с каждым влогом все качественнее, прикольнее, особенно вот Черноморское побережье, вот, ну, всем нравится, блин, лайков дофигища ставите там, то есть по 20 лайков чуть ли не каждый влог, представляете, у меня обычно 10 лайков в среднем вот под влогами, так, да и просмотров что-то там, ну, каждый влог 100-то как минимум набирает, то есть я показателями такими рад для моего канала. Вот. Что я хотел сказать, что будет на канале. Вот сейчас Черноморское побережье демонтирую, там еще буквально 2-3 влога осталось. Вот, потому что там я последнее только Новороссийск выложил. И вот 3 дня уже ничего там не было, не выходит на канале, ну потому что у меня нет компьютера с собой или ноутбука хотя бы. Так что вот влоги Черноморского побережья, потом будет один влог из Кирова, там из крутого очень места мы ходили, очень крутой тоже влог, даже минут 30-40 будет длиться. Ну и потом вот эта серия путешествий пойдет, там 3 влога получается, да, я их выложу и вот это вот все выложу уже, наверное, только в августе, выкладываю где-нибудь к середине. Вот, если вы сейчас это смотрите, я уже, ну, скорее всего, сюда второй раз поехал. Вот, и там тоже будут влоги. Ну и вот в этот промежуток, наверное, сниму. То есть в сентябре, наверное, уже все довыкладываю точно все влоги. То есть это уже второе вот путешествие сюда. В сентябре оно точно уже будет. Помимо влогов. То есть влоги это, блин, конечно, хорошо, это художественно. Да, у нас уже сейчас высокохудожественные влоги, то есть хорошо снято. Это все я понимаю. Но помимо влогов, что вас ожидает? Во-первых, новости, хэштег новости у нас это рубрика, которая всем очень понравилась. Один выпуск пока что вышел в июне. Вот хэштег новости, наверное, ну, выпуска 3 надо сделать. Вот сейчас запишу, наверное, сегодня вечером. Вот, и еще выпуска 2, наверное. Ну, на природе он только будет, и летом только актуально. Хэштег новости, наверное. Это все будет. Потом такие бэкстейдж будет. Большое очень видео, очень большое, очень трудное, оно снималось с ноября 2015 года, можете себе представить. Вот, и выйдет, наверное, только в сентябре, в начале. Оно будет длиться, ну, часа 2, наверное, и это большой бэкстейдж, как я все свои ролики готовлю и снимаю. И там частично монтирую, как рассказываю. То есть это, да, это очень большая работа предстоит. Вот это бэкстейдж новости, это будет. Что еще будет? Ну, еще каких-нибудь таких роликов, может, рубрика разговорных, еще штучки 2, может, что-нибудь, каких-нибудь ролика таких будет 3, может, распаковочки какие-нибудь, там, тесты, ролика 3-4. Ну и, конечно же, нумизматика, вот это главный вопрос. Нумизматику не забрасываю на канале, хоть и последнее видео вышло 2-3 месяца назад, но все-таки буду нумизматику не забывать стараться. Но со временем, видимо, лет через 5-6 я все-таки понимаю, то, что эта рубрика постепенно уйдет с канала и буду что-то популярное делать, чтобы аудитория все-таки большая приводила. То есть есть инфоповоды. Вот я хочу сейчас ввести в хэштег новости инфоповоды всякие, то есть это все будет, да, всякие такие ролики придется вводить постепенно и, ну, часть, конечно, аудитории потеряю, там, ну, человек там, сколько там, если у меня до 1000 наберется, ну, за 5 лет, я думаю, 1000 может наберется, то есть там, да, аудиторию 5000 я точно потеряю, это если нумизматы будут. Ну, я расстроен, но, во-первых, мне уж самому как-то интересно увлекаться, да и я как-то увлекаюсь-то. Одну монету раз в полгода покупаю, потому что, ну, в среднем сейчас моя монета, которая пополняются, не стоит по 5000, а у меня таких денег постоянно давать нет, ну, поэтому какую-то достойную, если найду 1000 за 10, то раз в полгода-то я делаю такое себе приобретение.
А вот так снимать-то что, я почти все рассказал, что знаю по нумизматике. То есть это, я говорю, еще лет на 5 только что-нибудь там поснимать. Ну вот, к примеру, да, что будет этим летом конкретно по нумизматике? Будет, наверное, видео 10-15. Будет две такие маленькие, небольшие новые рубрики. А так ничего крупного не будет. Будет масштабное возрождение старых рубрик. Это все осенью. Осенью все это будет. Ну и так вот с вами я сейчас посидел, поговорил у костра, посиделки у костра. Разговоры такие. Ну, сейчас так. Да, круто, конечно. В Вишкеле, на этой турбазе. 600 километров у нас от Кировской области. Тут рядом уже Саратов. Но тут, конечно, очень круто, это Вятка. Вот она, конечно, я хоть и космополит, да, это все, но вот она, родина. Конечно, да. Вот, ладно, ребят, давайте. Сейчас уже посидим немного. И через часик, через полтора уже, наверное, обратно поедем. Я говорю, вечером где-нибудь часов 7 поеду в лес, наверное. И вам засниму ролик новости. Хэштег все-таки. Ну еще, конечно, все это может переноситься, все рубрики, все ролики могут не выходить, какие-то могут переноситься. И вообще я могу все влоги летние до октября выкладывать, как помните в прошлом году. Все почему, по какой причине? У меня сейчас производится съемка масштабного документального фильма моего первого. Не короткометражная, я решился сразу документалку брать полную. То есть там часа полтора-то точно будет. Вот, и у меня поэтому вот сейчас выездных планируется еще как минимум 4 выезда, да, то есть это на валуны, в советские валуны, потом в Нургушский заповедник, и потом, ну, в Котельниче, точнее, валуны, в советские, там пещеры и водопады. Вот эти, то есть еще 3 выезда как минимум, выездные, это все будет длиться, наверное, месяц я буду выезжать. Ну, еще и в Кирово у меня масштабно, это 4 интервью записать, 3 сюжета и подводки еще записывать, а потом все это еще монтировать. И вот, которая в Котельниче это снимал, мне придется переозвучивать, это вообще круто, прям, вообще. Я даже поверил в мистику Сокольной горы, потому что у меня просто банально отказал микрофон. Что-то такое произошло, не знаю, об этом фильме, наверное, упомяну. Ну, вот сейчас записал подводку тут для начала, пока мы ехали на катере, на лодке на моторной. Я хотел квадрокоптер уж нанимать за 1000 рублей человека, чтобы мне он снял гладь воды в Вятке. Я хотел вот так, чтобы титры вставить в начале. Но, видимо, гладь воды вот я сейчас записал, поэтому мне не надо будет нанимать квадрокоптер. Это довольно хорошо. Но там ничего такого дорогого нет, может, 1500, ну, то есть, да, для квадрокоптера это копейки, тем более тебе человек снимет. Но все равно очень хорошо то, что вот так вот тут мне подфартило. Да еще и с выездами. Ну, я ради этого сюда, в принципе, и выехал. Сегодня уже, наверное, больше тоже никогда не поедем. Вот тогда не поедем через неделю, через 2. На неделю сюда поедем. Ну, как минимум 2-то выезда мы точно сделаем. Это Нургушский заповедник, скорее всего. Но это тоже под вопросом, под большим. Ну, вот валуны, это что вероятнее всего точно будет. А в Советск мы с папой съездим, это тоже оттуда будет серия путешествий такая небольшая на 2 дня, потому что на 2 дня мы туда поедем с палатками, это точно, наверное, тоже будет. Вот, ну и если это не удастся, мало ли, за лето, то тогда переносится на следующий год выход видео, документального фильма. Я, в принципе, не расстроюсь, просто больше времени будет у меня еще тщательно подготовиться, так что вот такие пирожки. Ладно, все, давайте, догорает уже. И у нас заканчивается с вами этот разговорчик такой довольно длинный, на 9 минут я его растяну. Ну что ж, дорогие друзья, давайте будем заканчивать сегодняшний влог. Сегодня у нас с вами был очень прикольный влог. Делайте, кстати, репост и подписку, петиции на первый самый влог отсюда. Вот. Ну так, все. Давайте, подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии, ставьте лайки под этим видео. Сегодня мы с вами покупались. В принципе, нормально. Я вам кое-что показал. Были такие посиделки небольшие, поговорили о будущем канала. Все. Лайки, подписки. Всем удачи, успехов. И всем пока. Уже заканчиваем эту серию путешествий. Но у нас с вами ждет еще через какое-то время 2-я часть. Так что смотрите, оставайтесь